Всем привет, дорогие друзья! Когда мы с сыном были в Бельгии, мы попробовали настоящие бельгийские вафли прямо на улице. В одном кафе их готовила милая девушка по имени Альба. Она показала нам весь процесс. Теплые, ароматные, с хрустящей корочкой и мягкие внутри. Они продаются в Бельгии везде. И мне так захотелось приготовить такие же дома. Сегодня я делюсь с вами рецептом тех самых бельгийских вафель. Простых, невероятно вкусных и очень атмосферных. Для приготовления теста мне понадобится сначала, как обычно, в теплом молоке разведу дрожжи. Добавляю в молоко примерно 2 чайные ложки сахара от общего количества. Всыпаю в дрожжи. Хорошо перемешиваю. Оставлю постоять минут на 5-7. Разбиваю в миску 2 яйца среднего размера. Добавляю щепотку соли и оставшийся сахар. Сахар, кстати, можно корректировать по вкусу. Я делаю тесто не слишком сладким, так как потом все равно вафли мы поливаем какими-то топпингами, шоколадом, и получается тогда слишком сладко. Взбиваю яйца примерно в течение 3-4 минут в пышную светлую массу. Добавляю экстракт ванили, вливаю дрожжи, перемешиваю, просеиваю муку и кукурузный крахмал. Если вы не хотите, крахмал можно не добавлять. Но именно благодаря крахмалу появляется такая корочка, хрустящая сверху. И вафли получаются необычайно вкусные. Хорошо все перемешиваю. И теперь вливаю в тесто растопленное сливочное масло. Посмотрите, какое в итоге должно получиться тесто. Оно сейчас не сильно густое. Перемешиваю, и больше перемешивать его не надо. Вот таким образом его оставляем примерно на 1 час, чтобы тесто подошло. Оставляем, конечно, в теплом месте. Но если вы хотите испечь вафли утром, а сделать тесто вечером, тогда миску отправляйте в холодильник. И утром можно печь вафли. Друзья, вы только посмотрите, как великолепно подошло тесто. Оно, кстати, у меня стояло чуть больше, чем час, примерно 1:20. Выглядит просто шикарно. И сейчас очень важный момент. Тесто нельзя перемешивать. Будем просто его набирать ложкой и выкладывать в вафельницу. Перед выпечкой вафельницу хорошо разогреваем. У меня вафельница не электрическая, а просто вот такая форма. Я ее поставила на плиту, чтобы она хорошо разогрелась. Размер моей вафельницы 13 на 14 сантиметров. Слегка смазываю растительным маслом без запаха. И теперь вот такой важный момент. Набираем тесто ложкой, не перемешивая его. Оно вот такое пышное, воздушное. Я выкладываю тесто прямо в центр, примерно 3 столовые ложки. У меня обычно 3 столовые ложки не заполняют всю вафельницу, а получается такая немного с неровными краями, но мне так нравится. Закрываю плотно, держу буквально полминуты, затем переворачиваю. Конечно, если у вас электрическая вафельница, она печет сразу с 2 сторон. Там вы уже действуете по инструкции. В общей сложности вафли я пеку около 4 минут. Примерно 2 минуты с одной стороны, 2 минуты с другой. Но каждые примерно полминуты вафельницу я переворачиваю. Это я рассказываю на тот случай, если у вас такая же вафельница, как у меня. Можно слегка приоткрыть и посмотреть, уже после того, как пару раз перевернули. Посмотрите, какие вафли получаются красивенные. Доводим их до той степени поджаренности, которая вам нравится. Конечно, что самое главное в приготовлении вафель – это вкусное тесто. А уже каким способом вы их печете, совершенно не важно. Первая вафля готова. Со всех сторон очень красивая, румяная. Горячие вафли лучше выкладывать на решетку, чтобы они оставались хрустящими. Снова можно слегка смазать форму маслом. И очень важно выкладывать тесто, не перемешивая его. Просто набираем ложкой. Я беру все время с одного края, там, где у меня ложка лежит. И сейчас я сделаю такой классический шоколадный соус, можно сказать шоколадную глазурь. Здесь у меня 80 граммов черного шоколада, добавляю 100 миллилитров сливок 20%,
Добавляю чайную ложку сахара, чтобы было чуть послаще, так как этот черный шоколад не сладкий. И добавлю чайную ложку экстракта ванили. И все это я прогрею короткими импульсами в микроволновке, каждый раз хорошо перемешивая, чтобы шоколад не свернулся. Ну и теперь, конечно, вафли подаем к столу. Кстати, перед подачей их можно подогреть, положить в ту же форму, в которой вы их пекли, и слегка подогреть. И они будут теплыми и как будто только что приготовленными. Сверху режу ягоды клубники. Ну и, конечно, шоколадная глазурь. Вафли получились просто великолепные. Прямо как в Бельгии. Обязательно их приготовьте и попробуйте по этому классическому рецепту. А я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук Позитивная кухня. Всем пока!